Друзья, мы сегодня на объекте ЖК «Достижение». К нам обратились за моей строительной бригадой, чтобы заказчика выручили и переделали кое-какие недочеты, которые допустили прошлые исполнители. Давайте я вам расскажу, что здесь не так. Установлены двери скрытого монтажа. Прикольный ноу-хау. Нужно доработать, чтобы все это выходило в один уровень. Большой косяк со стороны санузла, потому что плитку уже привели к стене, но здесь нет откосов. Сначала выполняются откосы со скрытой дверью, а потом только они выполняются из плитки. Так что этот ряд, верхний ряд и этот ряд полностью под демонтаж. Особый вид кринжа – это то, как выполнены полочки. Они уже, в принципе, не будут вровень. Они цепляются, не утоплены. Нарушена технология при заливке стяжки. Это все под демонтаж. Ну что, как вам такое качество работы?